У меня приятель есть, ну, даже знакомый, по прозвищу Кишка. Ну, поесть любит. Он мне рассказывал, по какому принципу он себе выбирал жену. Он говорит, мне надо, чтобы она была бы у него попа два кулачка. Я говорю, как это так, два кулачка? Он говорит, ну, чтобы я вот мог ее вот попу на одну руку посадить, на ладошку, вот, и поднять вот так. Выбрал, нашел. Реально, вот он там... Какие она вкусные котлеты готовит, вы бы знали, вот честное слово. Это просто феерия. У чувака была мечта найти себе эту жену, чтобы попа два кулачка. Он по такому принципу и искал. Это я к чему вот это? Я придумал, что вот в принципе жену надо выбирать как консервы, чтобы была не битая, не вздутая, не крашеная, не ржавая.